Ну что, ребят, всем приветики, с вами Охота Заражаю Астрономия. Сегодня у нас 13 ноября, и сегодня у нас день, когда сегодня начнет погода ухудшаться. Да, мы будем с вами наблюдать, как у нас ухудшается погода. Сейчас у нас пока еще тепло в центре Восточной Европы, где-то сейчас в районе плюс 6, плюс 7 градусов. Вот. То есть погода вот такая вот. Слоистая такая облачность. Низкая. Вот. Ну и что я могу сказать? В ближайшее время ожидается серьезное ухудшение погоды, связанное с североатлантическим циклоном. Вот. И холодным атмосферным фронтом обещают усиление ветра до 20-15 метров в секунду, вернее. Ну и к выходным у нас еще ждет резкое похолодание. Вот. Ну и в принципе какая сейчас у нас ситуация с погодой. То есть уже вот есть намеки на ухудшение. Во-первых, сегодня с полуночи поднимется сильный ветер, который с порывами будет достигать 15 метров в секунду. Затем к вечеру пятницы пойдут сильные дожди, которые к утру субботы уже превратятся в такие заряды мокрого снега с ухудшением видимости. И, вероятно, будет настоящая метель. Ну и, в принципе, нас ждет, как бы сказать, холодная погода. В воскресенье днем воздух прогреется всего до нуля. Даже, вероятно, будет слабо отрицательная. Вот, это будет первая такая настоящая репетиция зимы с гололедицей и первым формированием такого неустойчивого снежного покрова. Высотой порядка 2 сантиметров. Ну, глубиной. То есть снежный покров будет такой тоненький достаточно, но уверенно Москва побелеет. На пару дней точно побелеет. А у нас, видите, еще трава вся зеленая. Но у нас в ноябре, как правило, трава еще зеленая остается. Вот, потом, когда снегом подсыпают, она и остается зеленой до сих пор. Поэтому вот. Ну и включимся с вами где-то приблизительно в полночь. Вот. Так что вот. Видим, вот уже, видите, ветер поднимается постепенно. И к ночи составит 15 метров в секунду. Вот все, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь. У нас видео начинается. Приятного вам просмотра. Включимся с вами после 11 вечера. Ну что, ребят, всем приветики. Ну вот, уже прошло некоторое время. Сейчас у нас время 20:23, то есть почти, можно сказать, половина 9 вечера. И уже вижу намеки на шторм. Потому что ветер уже начал вот так сильно колышать деревья. Но хотя сейчас порой ветра достигает 10 метров в секунду. То есть максимум 10 метров в секунду. Но вот смотрите, вот колышутся уже деревья. Прям вот видно эти четко. Ну и как ранее говорил, нас ожидается метель. Причем первый в этом году. И сразу первый снег выпадет настоящий, который вот сформирует снежный покров. Так и первая метель. То есть, возможно, это будет настоящая такая легкая снежная буря. Так как при снеге порой ветра будет достигать свыше 15 метров в секунду. Ну, где-то там 17, может быть, в районе 18 метров в секунду. Ну, вообще, в случае где-то около 20 метров в секунду у нас будет достигать порывы ветра. Ну, 15-17. Вот. Такая пока обстановочка. Сейчас сначала, как я ранее говорил, на холодном фронте сначала пройдет сильный дождь, такой ливневого характера, с сильным ветром, а потом к утру, в субботу, он превратится в снег, который будет идти до 3 часов дня. То есть целый день будет, представляете, идти снег. И в вашем случае реально может образоваться снежный покров высотой порядка, может быть, 3-4, а даже, возможно, 5 сантиметров. Вот, местами по области. Ну и метель у нас, еще раз повторюсь, продлится с 5 утра до 3 часов дня. А после 3 сразу солнце выглянет. Вот, в принципе, ну,
у нас такая вот будет погода в субботу. Сначала пройдет этот гребень вот этого атлантического циклона, то есть фронт атмосферный, холодный. Ну и как, в принципе, говорю, у нас желтый и даже местами оранжевый уровень погодной опасности. Завтра уже, кстати, будет сильный ветер. Порывы уже будут достигать 15 метров в секунду, но пик его приходится на субботу. Поэтому там ветер будет сильнее дуть. Вот, ну вот такая у нас погода. Ну вот смотрите, видите, вот уже такие вот бывают прям иногда. Я бы даже сказал, иногда сильные порывы, вон, видите? Уже хорошо колышутся деревья. Ветер постепенно набирает обороты. Вот, сейчас у нас температура воздуха в районе плюс 5, ночью у нас будет плюс 4. У нас сейчас пока что наблюдается плотная низкая облачность высотой, но нижняя кромка облачности составляет сейчас порядка 90-100 метров. То есть сейчас небоскребы скрываются под этой облачностью. Но эта кромка будет постепенно подниматься уже завтра. Будет 150 метров в субботу. Снежные облака будут иметь нижнюю кромку порядка 300 метров, может быть даже выше 500. Вот, снежные облака будут уже более такими высокими, нежели вот эти слоистые, туманные, которые наблюдаются до завтра. Но сейчас их ветер тоже снесет туда, на восток. То есть ветер у нас преимущественно западный, юго-западный сегодня. Как-то так. Ладно, все, я отключаю запись. Включимся с вами где-то в районе 12 часов ночи. Потому что усиление ветра обещают вроде уже с полуночи. И там как раз глянем, что будет происходить. Пока что такая ситуация с погодой. Атлантический морской пояс уже накрывает потихоньку резкое снижение температуры. Все, я пока запись отключаю. Ну что, ребят, всем доброе утро. Сегодня у нас 14 ноября. Хотя вчера еще в 12 часов ночи снять о том, как у нас ветер начинает усиливаться. Ну вот какая у нас сегодня погода. Сегодня нас передают усиление ветра до 15 метров в секунду. Это, в принципе, на холодном фронте всегда случаются сильные ветра. Ну, понятное дело, потому что две воздушные массы сталкиваются, холодные и теплые, поэтому возникает сильный ветер. Ну вот какая у нас сейчас погода. Как можете видеть, в облаках иногда даже проявляются просветы. Вот. Ну, конечно, они очень такие глухие. Но тем не менее, вот. И сейчас у нас уже фиксируются такие плотные порывы ветра. И сейчас повторюсь, что сегодня порывы ветра составят 15 метров в секунду. А в открытых участках, возможно, и до 18, а то и 20 даже. Вот, сейчас я вам покажу, какая у нас обстановочка. Ну вот, в принципе, что вы сейчас можете видеть. Такие вот слоисто-кучевые облака. Ну и, в принципе, вот можете видеть, как деревья колышутся под ветром. То есть ветер сильный на улице уже. Еще повторюсь, порывы до 15 метров в секунду. Еще повторюсь, причина такого сильного ветра — это приближающийся холодный атмосферный фронт, связанный с североатлантическим циклоном. Поэтому вот сегодня также в городе ожидается дождь, который к ночи перейдет в кратковременный ливень. Вот, смотрите, как там березу колбасит. Вон, видите? Вот. Ну и мы дальше следим за погодой, какая у нас в дальнейшем будет погода. Вот. Так что мы с вами включимся еще чуть попозже. Вот. Продолжаем следить за приближением холодного фронта, который также несет еще и метель, помимо сильного дождя. Ну что, ребят, прошел где-то час. Как можете видеть,
влияние холодного атмосферного фронта уже прям хорошо начало. Здесь, ну, вернее, североатлантический циклон. Вот как можете видеть, уже ветер местами поддувает очень сильно. Что вы сейчас можете видеть? Гляньте, как шатаются деревья. Вот, ну, конечно, ветер дует порывистый, но тем не менее он дует. Вот. То есть вот прекрасно можете видеть, что ветер уже достигает порывов 15 метров в секунду. И сейчас говорю, что местами порывы ветра могут достигать даже около 20. Тут еще это нужно учитывать. Вот сейчас вот здесь сейчас видите, здесь видели, как задувало хорошенько. Вот, смотрите. То есть реально ветер прям достаточно силы может, кстати, раскачивать деревья. Такая у нас сегодня погода. Еще видите, как облачность несет с какой скоростью. Вот. Потому что облака довольно низкие, они сейчас на высоте порядка 100 метров. Поэтому они так вот быстро несутся. Но как можете видеть, через них видны просветы. Вот, но это не значит, что сейчас будет солнце. Да, может быть, днем на фоне сильного ветра и кратковременными осадками в виде дождя, может, и будет иногда выглядывать солнышко. А так, в основном будет такие интенсивные дожди, особенно вечером, которые в ночь на субботу превратятся в настоящие такие ливни. А завтра нас ожидает как бы уже прохождение, ну, тыловая конвекция, поскольку холодный фронт. Вот, там уже ожидаются заряды мокрого снега. Это говорит о том, что будет тыловая конвекция. А вот можно ждать снежные заряды до 15 часов. То есть целый день завтра будет идти снег. И прикроет таким вот небольшим слоем снега. Но сейчас вторюсь где-то в районе 3, может быть, сантиметров. Ну вот что, по-моему, в принципе, сейчас еще раз видите. Вот. Порывы ветра очень сильные. Так что, ребят, рекомендуем лучше, как сказать, не стоять под шаткими конструкциями и деревьями. Да, мы с вами еще включимся после, я думаю, после занятий. Как освобожусь, или там уже попозже еще включимся. Ну вот, в принципе, какая наша ситуация. Все, я пока отключаю видео. Что, ребят, всем приветики. Время сейчас у нас 3:30 вечера.
Вот такая у нас погода. Сейчас у нас сильный ветер по-прежнему сохраняется, но пока что кроме ветра ничего интересного нету. Ну вот такие вот порывы ветра, как можете видеть. Ну сейчас уже потихоньку Москва готовится к первому снежному удару, можно сказать. Потому что ночью пойдет сильный дождь, который к утру в субботу перейдет в настоящий снегопад. И причем все это дело тоже будет сопровождаться сильным ветром, и будет все это дело до вечера происходить. Так что завтра у нас снежный покров может быть такой довольно хороший. А еще нужно учесть, что у нас еще, видите, растения некоторые зеленые. Вот они укроются снегом. Вот. Так что придется готовиться ко дню здесь, как сказать, жестянщика. Так что помимо того, что снег еще выпадет, так еще и ожидается гололедица. Вот. Ну, в принципе, вот что можете видеть. Пасмурно вот сейчас, если немножко это убавить яркость. Ну, то есть, такая вот пасмурность. Низкие облака высотой 200 метров всего лишь. Вот, вчера все-таки нижняя кромка облаков была ниже. Вот, ну ладно, мы в дальнейшем следим за погодой, что у нас будет с погодой дальше. А я пока что отключаюсь. Вот, североатлантический циклон, кстати, уже потихоньку подходит. Ну как, он и так уже действует, просто его сухая как бы часть. А так дождь уже начнется в районе 7, ну, после 12 ночи. Так что вот. Ну что, ребят, прошло не знаю сколько после того, как я снял видео. Вот, дальше следим за погодой. Сейчас у нас время 22:15. И сейчас уже к Москве подходит холодный атмосферный фронт. Поэтому сейчас уже усилился дождь. Причем местами такой интенсивный идет, ну вот можем увидеть. Вот, очень довольно сильный дождь. А вот ночью перейдет в сильный ливень, который к 4 утра сменится мощным снегопадом. И этот мощный снегопад будет завтра целый день идти. Значит, в случае за субботу выпадет, я забыл сколько там, 11 миллиметров что ли осадков. Но в основном это будет снег. Вот, так что следим за погодой. Включимся также после полуночи, там где-то в 12:30 ночи. Рассмотрим, какая у нас будет ситуация с погодой. Вот, сейчас показываю еще раз вот время. Даже уже больше 15 минут. И вот такая погода. Сильный ветер-то продолжается. Даже вот сейчас, пока ехал в метро, там в табличке писалось, что сегодня ночью и завтра днем ожидается мокрый снег, метель и усиление ветра до 15 метров в секунду. Так, сейчас сначала будет сильный мощный ливень, ну, сильный ливень, который потом сменится залповым снегопадом. Так что вот, ну вот сейчас можете уже видеть, что на улице идет дождь. Очень сильный, прям слышу, как он там шумит. То есть вот. Температура сейчас пока что высокая, плюс 7 градусов, даже чуть выше. Вот. Ну, если я тогда отключаю запись, включимся с вами часа через 2.
Ну что, ребят, всем приветики, с вами Охота Зразу Астрономия. Время сейчас у нас в районе 11:30 уже дня почти. Температура воздуха 0 градусов. И у нас в Москве официально выпал первый снег. Вот посмотрите. Сегодня, как и обещали, Москву действительно накрыли снегопады, причем такие довольно интенсивные. И смотрите, как вот город просто погрузился в снежный плен, можно так сказать. Все просто укрыто снегом, а еще нужно учиться, что сегодня ночью ожидается минус 10 градусов, то есть, представляете, температура упадет буквально на 10 градусов. Сейчас у нас идет мокрый снег, который постепенно покрывает землю снегом. Ну, и так можете видеть. Вот, зато смотрите, какая красота. Это первое похолодание. Сейчас, кстати, замечу, что зима реально будет такая контрастная, потому что сейчас вот похолодание, потом снова плюс 10 будет, а потом новое похолодание, потом опять снова плюс 7, плюс 10. То есть так вот будет скакать сейчас туда-сюда температура. Ну и сейчас давайте приближу, покажу, что у нас идет снег, причем довольно сильный. Вот, видите, прям снегопад такой. И вот видно на деревьях такое налипание мокрого снега. Холодный фронт подходил где-то к 12 ночи. Вот, я, в принципе, вчера видели, какой ливень был, очень сильный прям. Вот главное, у нас особенность атлантического континентального климата. Что здесь, смотрите, вчера было почти плюс 10 и сухо. И даже вот ветер, хоть, несмотря на то, что ветер был, но было довольно так, нормально. А сегодня, видите, уже вот зима. И это причем первый в сезоне, первый настоящий снег, который лег на землю, как можете видеть. Ну вот, сами можете видеть. Снежный покров. Сейчас у него высота в районе 3 сантиметров, ну может быть 2 сантиметров. Вот, но сказали, что к 12 часам дня высота снежного покрова составит в районе, может быть, 5, даже 6 сантиметров. Вот, то есть снегопад продолжает идти. Закончится только после 3. Вот, давайте сейчас приближу, покажу вам. Смотрите, как снег падает. Сейчас идет снег с дождем, потому что температура еще нулевая. Но к вечеру уже пойдет на слабо отрицательную. Там даже после 3 уже. Когда подойдет этот антициклон, уже сразу начнет холодать. Вот видите, ребят, какой снегопад на улице. Ну и сейчас стараюсь, что снег долго не пролежит. Максимум там до послезавтра и все, и там растает опять. Так что там ожидается новый приток потепления. Причин, конечно, такого снегопада, еще раз говорю, атмосферный фронт холодный, связанный с мощным атлантическим циклоном. То есть вот этот атлантический циклон, видите, засыпал всю Москву. Вот. Снежный атлантический циклон к нам пришел в центр Атлантического континентального пояса. Ну и, в принципе, нам уже погода показала, какая у нас будет зима. То есть вчера было плюс 10, а сегодня уже 0. Вот. Ну, вообще вот. Ладно, ребят, мы еще включимся. Там, когда уже пройдет, спустя, может быть, там час, полтора, 2, может быть. Включимся с вами. Ну что, ребят, прошло примерно час после того, как наконец-то прошел снегопад. Сейчас уже циклон уходит. И вот что у нас на небе. Вот, снег закончился. И видите, можете видеть, что он немножко подтаивает. Но сейчас довольно все равно сохраняется такая слабо положительная температура. Сейчас где-то плюс 1, плюс 2. Но снег полностью не растает сегодня, это точно. Вот, он просто не успеет растаять. Поэтому вот. Ну и вот, в принципе, какая у нас сейчас погода. Такая вот слоистая кучевая облачность плывет. Нижняя кромка высотой примерно, ну, где-то, может быть, 200 метров
потому что эти снежные тучи оказались довольно низкими. Ну, нижняя кромка снежных туч достигала 150-100 метров. Вот, а сейчас эти облака постепенно поднимаются, и скоро они полностью уйдут. То есть покинут столицу, небо у нас будет ясное. Вот. Ну, такое у нас сегодня видео было. Показал вам полное прохождение холодного атмосферного фронта. Вот, как у нас вчера прошел очень сильный ливень, который сегодня утром вот навел такую вот красоту. Но, к сожалению, видите, с деревьев снег уже падает, потому что все-таки слабо положительная температура есть. Тут, видите, вообще уже снега практически нет под деревьями. Вот. Так что он неравномерно лег, а местами. Ну и в принципе, что вот могу сказать про погоду. Вот вечером нас ждут астронаблюдения, так что ждите ролик. Потому что я с собой взял фотоаппарат со штативом, вот. Фотик и штатив. Понаблюдаем с вами планеты, сниму. Вот, Луна сейчас не видна, она видна только утром. Поэтому у нас сегодня задача только снять яркие египетские объекты, туманность Ориона. Вот, Плеяды и планеты. Так что вот. Ну и в принципе такое завершение ролика. Итоги холодного фронта, что я могу сказать. Да, холодный фронт себя реально показал хорошо. Вчера на фоне сильный ветер был, который достигал в порывах местами 17 метров в секунду. Вечером пошел дождь, который резко перешел в ливень. Уже к 11 часам пошел такой ливень. Вот, затем прошел очень сильный мокрый снег. Вот. Ну и утром была метель. Ну и вот такие последствия после холодного фронта. Так что такие дела. Все, я отключаю запись. Ставьте лайк, подписывайтесь, если данное видео понравилось. Давайте поддержим меня лайком, подписками, а также финансово до конца, до 9 января. Накопим сумму, чтобы у меня был подарок. Вот, на DR. А стартрекер, чтобы я мог делать хорошие снимки. Но если вы не сделаете, тогда, к сожалению, роликов таких лучших не будет. Только потому что на вас надеюсь. А вы меня игнорите. Не знаю почему. Вот, на эту помощь, чтобы лучше мог снимать ролики. Ну и вот у нас новости. Только что говорили про снег в Москве. В общем, ладно, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока. Не забывайте про колокольчик, чтобы не пропускать мои новые ролики. Всем пока. Ну что, ребят, всем приветики. Нежданное включение. Потому что у нас к вечеру неожиданно налетел снежный заряд. Ну вот что, в принципе, можете видеть. Приближу, ну такая метель. Налетела, потому что присутствуют такие порывы ветра. И снег, вот видите, немножко колбасит в разные стороны. Ну, кружится туда-сюда. И вот днем снег шел вертикально, то есть без всяких там ветров. А вот вечером у нас налетела настоящая такая легкая метель. Он, смотрите, зарядил как резко. Снег прям резко зарядил, гляньте. Был сначала небольшой, а тут сразу такой легкий такой небольшой снегопад пошел. Вот можно видеть такой существенный прирост снежного покрова. Вон, видите, в участках, где нет снега, там вот такая белая пелена образовалась. Но снег, скорее всего, не будет продолжительным, потому что сейчас уже как бы Москва при Атлантический континентальный пояс уже определяет уже тыл этого уходящего холодного фронта из Атлантического циклона.
но и влияние антициклона уже идет. Поэтому даже сегодня выглядывало солнышко. А сейчас, видите, у нас тут неожиданно снег пошел. Но он не очень сильный. Утром было чуть-чуть посильнее. Все-таки снег. Сейчас он такой легкий. Ну, можно еще здесь посмотреть, вот на этом фонаре тоже будет видно снежинки, но лучше здесь. Они здесь более-менее лучше видны. Ну, в принципе, нам обещали разрозненные массивы кучу дождевых облаков. Поэтому включительно до 18 часов. Да и вообще до 7 максимум часов. Там даже до 8. В общем, снег пройдет до 15 часов, а так его не исключают и после даже 3 часов дня. В виде таких локальных зарядов снега. Ну вот я уже тут вижу намеки на голубое небо вон. Я не знаю, будет видно или нет. Вот сейчас снизу вот. Вот такое резкое включение ролика. Я думал, все уже там. Оказывается, нет. Снег он еще идет. Сейчас я часов 8 до 10 планирую выйти на наблюдение, так как я уже давно хотел провести астронаблюдение. Ну, я, может, даже не с пол-8, там, может быть, с пол-9 по пол-11 буду наблюдать. Потому что сейчас, видите, еще влияние вот этого атлантического циклона еще идет. Потому что, видите, еще снег идет локально. Такая вот метелица наблюдается. Ну все, снег уже вроде заканчивается, как вроде видно. Ну все, снежок заканчивается. Ну вот нас чуть-чуть вот присыпало. Вот. В местах, где не было снега, сейчас чуть-чуть там лег такой легкий снежный покров. Вот в проталинах. Вот снег еще идет. Приближаю. Давайте сделаем 15 крат. Так будет вообще еще лучше. Смотрите, как хорошо видно. Ну так, шумы, поэтому чуть-чуть уменьшу. Ну я же говорю, сейчас снег уже закончится, потому что я уже вижу там намеки на ясное небо. Сейчас вот попробую так показать. Вот, разверну экран. Вот. Все, обратно разворачиваю. Ну и все, у нас снег резко прекратился. Но там еще редкие снежинки вон есть. Но в итоге вот полностью снег завершился. Вот. И присутствуют такие небольшие порывы ветра. Вот так, видите, неожиданно у нас снежные заряды налетели. Ладно, естественно, это был заряд мокрого снега, поскольку еще такая легкая положительная температура есть. Но сегодня ночью у нас похолодает до -8, а то и даже местами до -11. То есть такие вот резкие колебания температуры, вызванные антициклоном.
Вот, но я попозже все равно выйду на улицу, так что вот. Там уже будем с вами наблюдать. А я тем временем говорю всем пока. Вот, я думаю, что больше снега уже не будет. Вот, последний отголосок холодного фронта прошел, и все. Сейчас теперь дальнейшее понижение температуры. Вот. Всем пока. Также не забудьте про лайк, финансовую поддержку до моего дня рождения накопить сумму для астротрекера. Вот. Реквизиты можете видеть сейчас на экране. Так что вот. Ну ладно, ребят, всем пока. До новых, как говорится, видосиков. Видео, конечно, про астрономию выйдет, скорее всего, завтра, потому что переходник остался у меня дома. Вот. Хотел взять и не успел. Поэтому вот. Так что, подписывайтесь. Всем пока.